Я Угорь. Мне пришло время плыть на нерест. Неужели здесь, в лесу, нельзя организовать какой-нибудь клуб знакомств? Отношения с любимым человеком стали рутиной. Попробуйте его приятно удивить. Второй сезон «Атомного леса» как второе дыхание ваших чувств. Девочки, да с вами чертовски интересно. Посмотрите, сколько вокруг любви. Прошу прощения. Мама, я сейчас не могу. Да, моя никчемная мозгоклюйская работа! Вечное сияние чистого атома. Неужели есть такая любовь? С 19 мая. «Атомный лес».